уважаемые земляки и гости города! В этом году Усть-Лабинск отмечает свой 227-й день рождения. День города традиционно является одним из самых любимых праздников усть-лабинцев. Его ждут, к нему готовятся. Это праздник ветеранов, чьим трудом преображался наш замечательный город. Праздник тех, кто сегодня приумножает славу родной семьи. И, конечно, праздник молодого поколения, кому еще только предстоит перенять эстафету ответственности за судьбу своей малой родины. От всего сердца желаю нашему любимому городу дальнейшего процветания, а вам, дорогие земляки, счастья и благополучия. Пусть в каждом доме всегда царят мир, доброта и любовь. С праздником!